Всем привет, друзья, меня зовут Catfish Studio, и это рубрика «Школа дрифта». Постепенно, изучая физику в игре, узнав, как что работает и как правильно пользоваться какими-то вещами в CarX, мы подходим к одной из тех вещей, которые доставляет море удовольствия в игре, к парному дрифту. Разобрав с вами, что такое дрифт, как он происходит, мы поняли, что это очень опасный вид автоспорта, в котором нужно каждую секунду контролировать свою машину, не говоря уже про себя. Дрифт вызывает эмоции и радость, и, как говорится, хорошего должно быть больше, чем много. Ну да, она самая. GDM Team – молодой клуб, который ищет себе новых пилотов и желает развиваться в плане езды и не только. Ребятам всего 2 недели, а они уже хотят найти себе новых боевых парней, которых можно научить жестко катать парные. Для вступления в клуб требуется езда парных заездов на 190 баллов и выше. Если ты хочешь в клуб, GDM Team ждут вас. Вся информация в описании к ролику. Парный дрифт в CarX Drift Racing 2 представляет из себя тот самый дрифт по трассе, нужной траектории, выполняя какие-то правила. Только уже 2 автомобилей. Давайте разбираться подробнее. В CarX Drift Racing 2 есть парный дрифт, который разработчики добавили в... Да хуй знает, в какой версии они его добавили. И похуй. Изначально парный дрифт в CarX был реализован только лишь на трассах с самим собой. Так скажем, были XDS заезды, где вы заходите, выбираете трассу, по которой поедете, и проезжаете первым и вторым, то есть сами с собой, а не с каким-то там соклубом или же другом. Сейчас же парный дрифт в CarX Drift Racing 2 уже выходит на уровень киберспорта, так как проводятся всякие турниры, где люди прям вот соревнуются между собой и едут по всяким там регламентам и правилам. Чтобы дойти до этих вот турниров в CarX, нам с вами нужно будет изучать, что такое парный дрифт, всякие элементы и как правильно их выполнять, благодаря чему вы потом и сможете научиться жестко катать парные заезды в CarX Drift Racing 2. Парный дрифт в CarX, как я уже сказал, это скольжение по трассе 2 автомобилей, где каждый из них имеет свою цель, и до финиша он должен ее выполнить. Парный дрифт состоит из 3 вещей: квалификация, проезд лидером и проезд преследователем, чейзером. Это на дрифт-сленге преследователь, так называется, если что. Квалификация в парном дрифте — это ваш заезд на настроенном под трассу автомобиля, который должен быть идеальным. А идеальным он будет в том случае, если вы проедете трассу по техническому заданию. А что такое техническое задание, спросите вы? Техническое задание ТЗ — это список всяких факторов и штук, придуманные организаторами турнира, которые нужно соблюдать при проезде трассы от ее старта до финиша. Например, разгон на этой трассе до зоны постановки должен быть посередине этой линии. Это и есть один из пунктов технического задания проезда. Во время квалификации, передвигаясь по трассе, вы будете замечать белые квадратики и красные зоны, которые называются клиппинг-поинтами, touch-and-go и no-go зонами. Клиппинг-поинт изображен на трассе белым квадратом или прямоугольником, в который нужно заехать таким образом, каким оговорено в техническом задании. Клиппинг-поинты сделаны для того, чтобы вы понимали, куда нужно вам ехать на трассе, то есть это, так скажем, контрольные точки вашего проезда. Touch-and-go зона — это та же самая клиппинг-зона, которой нужно просто хотя бы коснуться. No-go зона — красная зона, в которую вам ни в коем случае нельзя попадать именно колесом вашего автомобиля при дрифте. Еще есть респект-зона. Это зона вашего разгона автомобиля, на которой вы должны сделать такое действие, называющееся шиканой, позволяющее вашему преследователю-чейзеру не отстать от вас на разгоне, так как у всех машин мощности разные и разгоняются они тоже по-разному. При проезде квалификации вам обязательно нужно следовать всем правилам технического задания. К примеру, в нем может быть прописано, что респект-зона кончается тут, клиппинг-поинт собирать 2 колесами, а не 4, а здесь нельзя касаться этой белой линии колесом и выезжать за нее. Именно так вкратце выглядит техническое задание, по которому вам нужно продвигаться до финиша. Парный дрифт работает так. Сначала 2 машины едут в одном порядке. К примеру, S15 лидером, а Жигули чейзером. Как только автомобили приезжают на финиш, они меняются местами. Жигули едет лидером, а S15 чейзером. И спрашивается, как это все работает и проезжается. У кого какие цели стоят вообще? Участник, который едет лидером, то есть S15 в нашем случае, имеет цель при проезде именно лидером, когда сзади него уже Жига едет и догоняет его. Просто проехать до финиша квалификацию. Другими словами, идеально проехать по техническому заданию, касаясь белых квадратиков, двигаясь там по траектории нужной, которую организаторы прописали в ТЗ. По-простому лидер едет просто квалификацию и все. Участник, едущий чейзером, то есть Жигули в нашем случае, имеет цель при проезде преследователем просто подъехать максимально близко и параллельно к лидеру, не отставать от него и двигаться по его траектории. Простыми словами, весь заезд преследователя заключается в стучании в дверь лидера. У чейзера цель
цель соблюдать минимальное расстояние между ним и лидером. В идеале, чтобы угол автомобилей был одинаковым. Короче, парный дрифт — это проезд по заданию первого чела и проезд максимально близко к первому челу второго чела. Парный дрифт, как и обычный дрифт, должен выглядеть максимально красиво и быстро, поэтому в парном дрифте оба участника должны уважать друг друга, делать так, чтобы одному было удобно за другим, а другому было приятно за первым. Если оба участника будут любить друг друга и соблюдать все это, то... Нет, неправильно. То они покажут супер красивый парный дрифт, от чего получат огромное количество эмоций. Подводя итоги, можно сказать, что парный дрифт состоит из двух автомобилей, которые имеют разные задачи в своем заезде. Парные заезды — это красота, стиль, агрессия, эмоции и... Огнетушители сайта, выпрыгивай оттуда, блин, скорее, а! Ну, куда ж без этого. Но, чтобы хорошо исполнять парный дрифт в CarX Drift Racing 2, нам вместе с вами предстоит узнать о том, как правильно делать постановку, как приближаться, делать перекладки и настраивать автомобили. Если хотите все это узнать, смотрите дальше Школа Дрифта, подписывайтесь на канал, ставьте лайк под роликом, бейте в колокольчик, чтобы ничего не пропускать. А я с вами прощаюсь, всем чао, какао, гудбай и пока-пока.